Всем привет, дорогие зрители! Я сегодня снимаю лизуна. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. В общем, вот лизун наш готов. Сейчас возьмем его. Вот, лизун. Других не было, и мелкий только был. Видите, как он плюхается. И вот, я не знаю, нахрена здесь шарик. Такой шарик, нахрена? Такой шарик, нахрена? Чтобы такая изюминка, что ли, была. Ну и так. Ну, слушай, вот такая вот баночка. Вот. Еще вот это вот. Этот лизун. Холодильник. Ёшкин кот. Ну, давай. Упал, извините. Ох, еле его туда посадил. И кладем это дело в холодильник. Ну вот, холодильник, вот, как вы видите, это холодильник. Ставлю его. Сейчас куда поставить? Ну, вот сюда вот. Итак, я достала. И смотрите, что получилось. Зимний марафон распродаж. Цены пополам. Для победы над вирусами гриппа и ОРВИ Там просто снег. Посмотрите сами, давайте вот зайти. укрепляет иммунитет, снижает риск осложнений. Ферон – умное лекарство для лечения и профилактики гриппа и ОРВИ. Остатки вчерашнего корма – это не Вот. вкусно. Турмемон Пяти рассчитан ровно на одну порцию. Турмемон Пяти 50 грамм. Не откладывайте на потом то, что вкусно сейчас. Как классно. Там, правда, дальше замерзло все. А нет. Ну, а что у нас получилось? С 7 часов вечера бородач. 6 серий подряд. Ну вот что у нас получилось. Я взял его в руки. Вот шарик. Вам нужен Борис? Сейчас. Проверь меня. Вот здесь. Все. О, шарик. О, лизун. Добро пожаловать в спальню. Сделать то, что другим не удавалось. Но я не смогу это делать. Смотрите. Я через сетку сделал. Ты боролся за меня. Проблема в тебе, Чарли. Просто я не смогу так больше. Ну все, на это видео заканчивается. Всем пока и до свидания. Когда не поздно это исправить. Живая сталь. Сегодня кино в 21:00.